Итак, стиральная машинка уже давно стала издавать странные звуки при отжиме. Достаточно давно, чтобы я на это обратил внимание и начал изучать этот вопрос. С помощью просмотра информации в интернете, на ютубе нашел видео, что все-таки да, у этих моделей, довольно-таки у многих моделей LG, хотя сама машинка практически безотказная, со временем начинает барахлить сам насос, водяная помпа. У меня это произошло через 12 лет после покупки машинки. Я считаю, не такая уж большая эта беда. Значит, стоит этот девайс новый. Я нашел за 334 гривны. Причем, по заверениям продавца, это оригинал, произведенный в то ли Италии, то ли Испании. То есть вот Made in EU написано. Достаточно тяжелый. Написано было, что медная намотка, судя по всему, ничего, она не медная. Провод, вот на видео можно видеть светлого белого цвета. Да ладно, за такие деньги раз в 10 лет можно и поменять. Стоит этот девайс вот здесь вот, снизу машинка, это как раз напротив вот этого вот лючка для слива воды. То есть это оно и есть. Вот этот лючок дальше уходит в саму помпу и в сам патрубок, из барабана вода, по которому поступает сюда. Сейчас приступим к замене, посмотрим. Этот новенький, крутится легко, будет видно. Если цена вопроса действительно 350 гривен, то будем пользоваться и дальше. Итак, с помощью 3 вот таких вот винтиков фиксируется помпа. Вот места посадочные. Значит, одно, второе. И вот там вот дырочку видно, 3. Вот этот вот защитный кожух пластиковый, прозрачный, я думаю, не нужно пытаться снять. Он не снимается уже после того, как выкручены винты. Я думаю, и достанется помпа. Можно будет его снять. Я думаю, на новый насос он не подойдет. Тут подключается обычными фишками, без какой-либо фиксации, просто посильнее потянуть на себя. Кстати, у нового насоса распиловка в обратном порядке идет. Если здесь вот негатив, здесь лайн, да, то есть плюс и фазой 0, то у нового насоса в обратном порядке. Посмотрим сейчас. Может быть, он и не подойдет, хотя должен. Итак, тут просто на уплотнительной резинке сидит насос. В принципе, не заклинен, не подклинен. Можно будет разобрать его и посмотреть, возможно, внутри вода или еще какая-то причина. Но так вот визуально вроде бы целый. Так. И кому интересно, можем разобрать оригинальный, но китайского исполнения насос. В принципе, крутится он легко, с подшипниками, я думаю, проблем нет. Но резинка была в таком уже виде. То есть, возможно, из-за того, что резинка прохудилась и как-то сползла, слезла, возможно, из-за этого в насос попала вода. И, соответственно, никак положительно на его работе это не отразилось. Хотя он работает, но издает странные звуки, и чем дальше, тем все громче и настойчивее. Возможно, я его почищу, соберу и попробую запустить просто для интереса, или пусть лежит на всякий случай, вдруг китайский быстро выйдет из строя. Вот так. И, соответственно, новый насос стал на свое место, ничего сложного, 3 винтика. Обратите внимание, на вашем насосе может быть еще посадочные места, это очевидно под другие модели. Тем не менее, нам нужны нужно выбрать свои машинки, могут немного отличаться. Этот насос немного легче, немного меньше того, который был снят оригинальный. Защитный кожушок сюда не ставится, немного другая форма блока. Сейчас запустим, проверим, как оно.
Тестирую после замены. Все лишние звуки ушли. Ни вибрации, ни скрипов, ни хрипов. Ну, в общем, 350 гривен вопрос решили. Хорошо. Всем удачи, пользуйтесь, меняйте сами, не тратьте лишних денег.